Таджикистан. Бессмертие гор. Ущелья, низины, вершины, хребет. И радость, и боль, нелюбовь и позор прощают все горы, без счета монет. Безмолвные камни видели все. И смерть, и рождение недолгих людей. Клинка, совершенное горцем литье, напомнит руке о родине змей. Теперь не забыть мне горный кишлак, лазурные воды диких озер. Мой грустный, потрепанный местный шаг со мной разделял тоску этих гор. Буйство реки, что стало границей, народа, который был раньше един, и каждый порог ее не повторится, рожденный потоком с горных вершин. Взгляды смущения женщин Памира, рукопожатие мужских крепких рук, кривые рога молодого Нахчира и сердце его угасающий стук. Убийство Нахчира — дело традиции, но я отказался жизнь забирать, ведь мне бы потом это стало бы сниться, и я лишь позволил себе наблюдать. Года бегут с речным течением, и суждено, возможно, мне Нахчиром стать в перерождении и на Памирской жить земле.